Современная женщина. Современная женщина суетою замотана, но, как прежде, божественно. Пусть немного усталая, но, как прежде, прекрасная, до конца непонятная, никому не подвластная. Современная женщина. Современная женщина то грустна и задумчива, то светла и торжественна. Доказать ее слабости, побороть ее в дерзости. Зря мужчины стараются, понапрасну надеются. Не похвалится силами, но на ней, тем не менее, и заботы служебные, и заботы семейные. Все на свете познавшая, все невзгоды прошедшая, остается загадкой современная женщина.